Всем привет! Если вы наткнулись на это видео, значит у вас какие-то проблемы с микрофоном. Возможно, это проблема микрофона в целом, а возможно, это проблема микрофоном в каких-то определенных приложениях, и вы уже танцевали с бубном, у вас микрофон уже за 2000 рублей, а все равно звук какой-то не очень хороший. У меня у самой была проблема с микрофоном, которая решилась невероятнейшим, я бы сказала, образом. Никогда бы не подумала. К сожалению, именно такого пункта, который я выдам сегодня, я не нашла, но об этом скорее будут в конце видео. Итак, первое, что можно предложить, это если у вас микрофон работает в целом плохо, то во всех видео советуют, я, в принципе, буду не исключением, настроить ваш микрофон внутри Windows в устройствах. То есть вы заходите если это Windows 10, открыть параметры звука, у вас здесь обязательно должен быть выбран ваш микрофон, желательно еще, чтобы вот эта вот синенькая строка у вас прыгала, то есть, значит, микрофон улавливается в Windows, все хорошо. Нажимаете панель управления звуком, переходите в запись, в записи переходите в свойства и начинаете регулировать уровни микрофона. У меня микрофон USB-шный, с USB-шным входом, поэтому у меня нету здесь строк усиления. Если же у вас есть строки с усилением, значит, у вас микрофон, скорее всего, типа круглого гнезда, не помню, как он называется, такие микрофоны с круглым разъемом, под круглый разъем. Вот. Первое, с чем можно пошаманить. Второе, это на некоторых микрофонах, ну, на большинстве, насколько я знаю, есть такая функция, как AGS. AGS мне помогала ее отключение первое время, звук становился чуть чище, скажем так, но при этом он становился тише. То есть собеседнику придется где-нибудь в Дискорде, в Скайпе, там, не знаю, в игре или где-то выкручивать вас громче, но при этом звук чуть-чуть становится тише. Вот. Но так как у меня проблема оказалась вовсе не в целом микрофоне, а в другом, то я эту функцию себе включила, потому что она дает гораздо большую громкость, и собеседник, и при этом он не дает мне сейчас помех на голос, я ее оставила, и собеседник просто крутит как надо. Вот. Дальше. У некоторых людей проблема с тем, что микрофон не выбран по умолчанию или выбрано сразу несколько устройств по умолчанию. Одно, например, как устройство связи, другое там это. Вам нужно определить, с какого именно микрофона вы хотите разговаривать, чтобы он у вас был выбран по умолчанию. Но при этом у меня, например, по умолчанию был включен стереомикшер. Я не знаю почему, как он влияет, но у меня при нем был более грязный голос, более с помехами, с неполадками и так далее, поэтому я его решила отключить и ни чуточки не жалею об этом. Это что касается общих проблем. Переходим к частным проблемам. Допустим, в Дискорде вас плохо слышат, именно в Дискорде. Тогда вам нужно настроить ваш микрофон в Дискорде. Для этого обзаведитесь каким-нибудь другом, будет классно. Сядьте с ним где-нибудь в диалоге, да, нажмите на настройки голоса и видео. Discord очень многофункциональный, у него здесь как минимум 2 вида шумоподавления. Это вот такое шумоподавление и крисп шумоподавление. Просто потыкайте и нажимайте «Сохранять», и у вас постоянно будет меняться голос, и ваш собеседник будет сам вас регулировать, говорить «надо вам, не надо». Вот, например, у меня отключено эхоподавление, потому что мне собеседник сказал, что у тебя голос почему-то начинает прерываться, когда ты это эхоподавление включаешь. В итоге я сделала себе чистый голос при помощи своего друга, чего вам и советую, в принципе. Что касается Дискорда. Дальше самая, наверное, жесткая проблема, которая была у меня. Это я стримлю, и я стримлю, и у меня используется программа OBS Studio для того, чтобы, ну, как это получается? Для того, чтобы транслировать, да? И есть такие аналогичные приложения, как там Streamlabs, там Stream Studio, Twitch Studio и так далее. И у меня, именно когда я стримлю, был очень плохой голос. То есть у меня была как будто бы робо какое-то обрамление, как будто бы мой голос трясется и обрамляется каким-то аппаратным звуком. Не знаю даже, как это описать. Я пробовала разные вещи. Например, я добавила второе устройство микрофона. Как вы видите, один я заглушила. Но его можно вот так не заглушать, можно так оставить, просто заглушить. А второй настроить. Второе я добавила кучу фильтров разных. Это шумоподавление стандартное, здесь вы выбираете какое, но я считаю Air Noise лучше. Оно как-то, ваш голос становится более звонким, а здесь он какой-то тихий и глухой, непонятный.
Усиление я выкрутила назад. Это значит, что у меня, наоборот, шум, скажем так, подавился чуть-чуть, микрофон стал тише. Пропускной уровень шума, если хотите, вы можете побегать, попрыгать с ним. Но у меня почему-то получалось так, что я не могла для себя оптимально найти пороги, к сожалению. И я решила просто эту функцию отключить. Если вы нажимаете на вот такие глазики, то у вас какая-то из этих функций будет отключена. И вы можете тестить, например, что будет, если я все отключу и оставлю только шумоподавление. Что будет, если я, например, только оставлю усиление и так далее. Усилением вы можете выкручивать, как я сделала назад, то есть подавлять шум. Или же, наоборот, выкрутить его вперед, то есть тем самым сделав громкость громче. Также Spandar, я его просто добавила, я здесь даже ничего не делала. У меня просто он как-то сгладил чуть-чуть голос. Плагин Marvel GQ, я его скачала с интернетов, вы его, скорее всего, там найдете. Этот плагин тоже вам дает многофункционал, так называемый, для настройки вашего голоса. Вот эта шкала отвечает за громкость вашего голоса, то есть вы можете еще себе 12 добавить. А здесь вы можете регулировать, делать ваш голос более басовый, более тихий, более громкий, более такой-сякой. Я взяла себе пресет Brighter and Bassy и ничего с ним больше не делала. И этот плагин улучшил звук моего микрофона. Компрессор я тоже просто добавила. Не просто добавила, извиняюсь. Из-за того, что здесь в усилении я сделала минус 30, то есть убавив шумы, в компрессоре я, наоборот, сделала себе усиление сверху, для того, чтобы компенсировать то, что я убрала. И голос от этого не стал хуже. Ну и лимитер здесь, не помню, делала я что-то или нет, потому что это было очень давно, но тоже поиграйтесь, посмотрите, может, вам поможет. Не смотрите на красную шкалу микрофона, я просто когда записываю видосы, я не знаю почему, они какие-то тихие. Для стримов я использую более тихий звук, а здесь на видосах как-то приходится выкручивать. И в чем же была моя проблема в итоге? Оказывается, моя проблема состояла в блоке питания. Кто бы мог подумать, блоки питания. 400 ватт был мой блок питания, и у меня были проблемы только в стримах, больше нигде. Везде в остальных местах микрофон работал хорошо. Это значило то, что когда я стримлю, у меня идет дополнительная нагрузка на компьютер, соответственно, компьютер начинает офигевать, блок питания тоже офигевает. В итоге я заменяла свой 400 ватт блок питания на блок питания чуть посильнее. Не полностью прям офигеть какой сильный, где-то на 600, где-то в районе того 600-650, что-то такое по блоку питания, но этот вопрос полностью решился. Сейчас пример, к сожалению, я не могу подать, какой у меня был голос, но прям вот робот как будто разговаривает. Я пыталась много каких вещей сделать с фильтрами миграции и так далее. Я запускала трансляцию, я звала какого-то человека, чтобы он мне говорил, слышно меня плохо или нет. Я отключала микрофон, я меняла шнур микрофона, я меняла гнездо для подключения микрофона. Мне ничего из этого не помогло. Но каким-то людям, если у них какие-то проблемы, может и помочь такая проблема, как подсоединить микрофон к другому гнезду или заменить шнур микрофона, если у вас тоже USB-шный микрофон, как и у меня, с двойными входами, один в компьютер, один в микрофон. Вот. Если это видео было вам полезно или хотя бы как-то познавательно, то я буду рада, что кому-то помогла. И видео на этом канале будут как каша-малаша. Это пока что первый видос, потому что я не так давно с этим столкнулась, и я надеюсь, что кому-то я смогла помочь, собрав всю информацию вкупе. Вот. Спасибо за внимание.